Каждый из нас оказывался в такой ситуации, когда храп рядом спящего человека не давал уснуть. Этот выпуск расскажет нам о причинах возникновения храпа и способах борьбы с ними. Здравствуйте, мои хорошие! Напрямую храп нельзя отнести к болезням, но это нарушение дыхания далеко не безопасно для организма. Причиной храпа является плохая проходимость дыхательных путей, провоцирующая затруднение вдыхания воздуха. Нарушение проходимости может быть вызвано ослаблением мышц глотки, языка или неба, искривлением дыхательных путей, например, носовой перегородки, патологическим разрастанием тканей, аденоиды, полипы в носу, скоплением в носоглотке слизи, избыточными жировыми отложениями. У совершенно здоровых людей храп может наблюдаться у хронических курильщиков, а после перенесения воспалительных заболеваний, после излишнего употребления горячительных напитков или во время приема некоторых лекарственных препаратов. А важную роль в развитии храпа также имеют возрастные изменения. Статистика красноречиво свидетельствует, что чаще всего от проявлений храпа страдают именно люди пожилого возраста. Если говорить о детском храпе, то храп или интенсивное сопение у новорожденных, вероятнее всего, свидетельствует о нарушениях развития или родовой травме. В старшем детском возрасте внезапное появление храпа может быть симптомом острого или хронического заболевания носоглотки, серьезной травмы или нарушений в работе органов пищеварения. Еще совсем недавно к храпу относились как к проблеме, которая доставляет больше неудобств домочадцам храпуна, нежели как к нарушению дыхания, способному нанести вред своему обладателю. В наше время медицина ставит во главу угла именно здоровье страдающего от храпа, так как его возникновение может быть первым признаком серьезных заболеваний, протекающих в организме. Помимо этого, очень опасным проявлением храпа является такое состояние, как обструктивное ночное апноэ – кратковременная задержка дыхания во время сна, в основе которого лежит полное перекрытие дыхательного пути тканями мягкого неба. Длительность апноэ может составлять от 20 до 40 секунд и повторяться до 500 раз за ночь. Страдающие апноэ часто просыпаются с ощущением удушья, сон перестает приносить бодрость, а ночные кошмары становятся постоянными спутниками. Чем же опасно апноэ? Дело в том, что в момент кратковременной остановки дыхания кровь перестает в достаточном количестве снабжаться кислородом. Отмечается резкое повышение уровня углекислого газа. Организм начинает испытывать стресс. Пытаясь исправить ситуацию и привести жизненные показания в норму, надпочечники выделяют гормоны тревоги – адреналин, норадреналин, кортизол, которые, воздействуя на нервную систему, частично или полностью пробуждают головной мозг. Проснувшийся мозг оценивает ситуацию и восстанавливает нормальное дыхание. Однако, помимо положительного эффекта, эти гормоны оказывают и пагубное воздействие на сердечно-сосудистую систему, заставляя сокращаться сердце сильнее и чаще, тем самым провоцируя спазм сосудов и резко повышая артериальное давление. Как следствие, апноэ часто становится причиной ночных инсультов, инфарктов и даже внезапной смерти во время сна. Из сказанного выше можно сделать вывод, что ночной храп – довольно сложная проблема, для решения которой стоит обратиться к врачу. Визит к оториноларингологу или сомнологу поможет установить причины возникновения храпа и подобрать правильное лечение. Также в медицинских клиниках очень часто для определения схемы лечения проводят такое инструментальное исследование, как полисомнография. Оно заключается в компьютерном наблюдении за пациентом в течение всей ночи. Для этой цели на кожу крепится ряд датчиков, следящих и фиксирующих сердечную деятельность, волны головного мозга, дыхание и так далее. Что касается лечения храпа, то его методы напрямую зависят от причин, вызывающих храп. Если в ходе обследования не будет выявлено никаких серьезных патологий, то в этом случае, вероятнее всего, достаточно обеспечить правильные условия сна,
чтобы избавиться от храпа. Здесь важным условием будет отказ от высоких подушек. Голова спящего должна быть параллельно телу, чтобы в шейном отделе позвоночника не было изгиба. Спать при этом лучше на боку. А в решении этого вопроса нам на помощь может прийти и народная медицина. Чтобы избавиться от привычки спать на спине, подойдет старый солдатский метод. Когда храпуны в армии Соединенных Штатов во время гражданской войны будили храпом всю казарму, на спину к белью им пришивали пушечные ядра. Следуя этой методике, пришейте на спину пижамы карман и вложите в него какой-нибудь жесткий предмет, например, теннисный мячик. Во время сна он будет мешать перевернуться на спину. Первые 2-3 недели данная методика, конечно, не даст нормально выспаться. Однако ради результата, думаю, стоит пожертвовать полноценным сном на этот промежуток времени. Почти половина храпящих людей жалуется на затруднение носового дыхания, и зачастую оно легко устраняется при помощи промывания носа, например, раствором морской соли. Иногда для того, чтобы избавиться от храпа, следует снизить массу тела. Кому-то показано физиотерапевтическое и лекарственное лечение храпа. Некоторым помогает использование специальных ротовых приспособлений, которые расширяют просвет дыхательных путей за счет выдвижения нижней челюсти вперед в течение сна. СИПАП-терапия используется в случае, если храп сочетается с остановками дыхания во сне. Этот метод основан на использовании прибора, представляющего из себя герметичную носовую маску, соединенную с небольшим компрессором, с помощью которого в дыхательные пути под постоянным давлением подается поток воздуха, что не дает дыхательным путям смыкаться и прикрывать поступление воздуха. Если причиной храпа является патология мягкого неба, искривление носовых ходов или разрастание тканей, в подобных случаях показано только хирургическое лечение. Для этого существуют различные методики: традиционная хирургическая, использование лазера, ультразвука, холода или радиоволн. Как правило, такие операции достаточно щадящие и практически безболезненные. Прежде чем продолжить рассматривать методики народной медицины, оговорюсь, сказав, что дабы добиться положительного результата, народные средства лечения храпа следует применять только в комплексе с лечением, назначенным врачом. Для восстановления нормальной структуры слизистых оболочек наши мудрые предки использовали капусту, которая богата витамином Е, а в сочетании с медом еще и обладает прекрасными тонизирующими свойствами. Возьмите пару листов капусты и мелко порубите их. Смешайте получившуюся кашицу с 1 столовой ложкой меда. Употреблять полученную смесь следует ежедневно перед сном в течение месяца. Эвкалипт отлично улучшает кровообращение и предупреждает возникновение отеков, разжижает слизь и способствует ее отхождению. Капните несколько капель масла в горячую воду или в аромалампу и вдыхайте образовавшиеся целебные пары перед сном. Для укрепления мышц мягкого неба, языка и глотки хорошо подойдет следующий комплекс упражнений, который стоит выполнять дважды в день, утром и вечером. Максимально высуньте язык и попытайтесь дотянуться им до подбородка на протяжении 2-3 секунд. Повторите упражнение 30 раз. Напрягите основание языка, подтягивая его к горлу. Данное упражнение повторяем 15 раз. Пропойте звук «и» 30 раз подряд. Проведите круговые движения языком сначала по поверхности сомкнутых зубов, а затем по твердому небу. Все проделываем по 10 раз. Вдохните воздух через правую ноздрю, зажмите ее и выдохните через левую. Затем вдохните через левую, зажмите ее и выдохните через правую. На данное упражнение ежедневно тратим 10 минут перед сном. Следующее упражнение также выполняется перед сном. Сожмите зубами деревянную палочку или карандаш и удерживайте его в таком положении на протяжении 4 минут. Если вы храпите по ночам, но храп не доставляет особого дискомфорта, постарайтесь не отворачиваться от этой проблемы. Помните, храп – это коварный враг, который со временем может нанести серьезный вред вашему здоровью.
Совсем недавно открылась официальная группа канала «Доктор по соседству». Здесь можно найти море нужной и полезной информации о здоровье, последние новости медицины и все самое загадочное, связанное с человеческим организмом. Заходите, смотрите. Кто еще не вступил, вступайте. Ссылка на группу будет в описании под этим видео. Не болейте, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, заходите в сообщество ВКонтакте. Здоровья вам!